Своєю акцією «Go forward to kids» новомосковські металурги намагаються звернути увагу суспільства на проблему сирітства та усиновлення дітей з розумовими відхиленнями. Молоді активісти новомосковського трубного заводу сподіваються, що, ї, що їм вдасться подарувати дітям хоча б краплинку радості та щастя. Дети, они особенные, бесконечно добрые и светлые ангелочки. Они нуждаются в искренней родительской любви. Молодежное объединение Интерпайпен МТЗ не только дарит малышам эту заботу и внимание. Уже не первый год ребята приезжают в Магдалиновский интернат, чтобы сделать детям яркие подарки. Активисты Новомосковского трубного завода надеются, что в День защиты детей они помогут ребятам поверить в сказку это не то, что даже важно, это уже даже как-то не обсуждается, это как часть нашей большой семьи. А молодежное объединение, оно поддерживает и зазывает остальную молодежь, чтобы видели, что растет поколение маленькое, которое потом будет жить в нашей стране и помогать нам строить нашу страну. Поэтому это очень важно привлекать, общаться с ними и показывать им большой пример. Go Forward to Kids или ближе к детям. Именно так решили назвать свою акцию активисты молодежного движения Интерпайпен МТЗ. Заводчане долго готовились к театральной постановке для воспитанников центра. Сказка пришлась по душе всем ребятам. Что такое доброта? Мы за здоровый образ жизни, мы за продвижение молодежи, мы за здоровую нацию, за здоровое будущее. Мы хотим, чтобы наши дети росли в здоровой стране с адекватными, нормальными ребятами. Участники молодежного объединения «Интерпайп НТЗ» активно посещают детские городские учреждения, общаются с детьми. Заводская молодежь уверена, что нужно менять мир в лучшую сторону, а начинать необходимо с самых маленьких. Останні 3-4 роки, коли приїжджає до нас молодіжна організація, то це найбільш бажані, вони їх зустрічають як своїх рідних. Це скільки щастя, коли побачили, що в'їжджає у наш двір автобус величезний, то крику було радості просто не передати. Приїжджайте до нас почастіше, і я думаю, що такі друзі, як, як ви, Сами настоящие наши друзья. Мы завжди, завжди рады вас бачить в стенах нашей школы. А впереди еще много интересного. Новомосковские металлурги уже сейчас начинают активную подготовку к следующему спектаклю. Ну а пока всем желают хорошего отдыха.